Я работаю только для себя. Понимаешь? Я не за деньги, не за что, я только для себя работаю. Одесса, привет!

самому любимого марша всех нас, болельщиков, призывающий команды к бою. Но сегодня этот марш не призывает к бою. В этом сезоне для команды ТЭМ уже все позади. Сегодня мы будем говорить о мужестве спортсменов, о их кропотливых тренировках, о тех достижениях, которые позволили им в этом году добыть для вас, уважаемые болельщики, Кубок Украины. Дорогие друзья, мне хочется сегодня говорить не только о а победе этой вашей команды, любимой команды всех болельщиков вашего города, да, не ошибусь, если скажу, что и на всей нашей области. Мне хочется... Мне хочется сейчас вспомнить путь, который команда прошла в этот год. 1989 год. Это год, когда президент будущего клуба Джумбер Миша Ниджи решает создать футбольный клуб Тэм. Его первыми игроками становятся Игорь Тимощук, Анатолий Черняк, Евгений Рыбак, Сергей Лесников. Эти ребята составили костяк команды, после которых в дальнейшем формировалась основная команда. Ну а первым. 1989 год, год формирования команды, год упорных тренировок, созиданий. И могла бы эта команда прийти к такому результату. Не благодаря увлечению и энергии самого президента этого клуба его постоянная забота материальная поддержка помогли тому что команда уже в 1990 году принимает участие в первенстве украины среди коллективов физкультуры в сезон 1990 года принес команде не только победное место в турнирной таблице, но и приход в команду заслуженного тренера узбекской и таджикской СССР, мастера спорта СССР, Ишмана и Секича. спортивный опыт. Профессионализм. Это парад у нас, поздравить с тем, что мы живем в независимом государстве Украины. Спасибо. поздравить опять всех нас с тем, что мы уже создали независимую федерацию футбола Украины. От души, от сердца поздравляю этих великолепных ребят, которые в честной, спортивной борьбе завоевали Кубок независимой Украины. огласить новость решением Совета Федерации Футбола Украины. Команда Темп Чепутоков на следующий год будет играть в высшей лиге. Как видите, нас пугали, что украинский футбол не выживет, если мы покинем тоталитарное государство. Но сегодня, сегодня вы видите, сегодня вы видите, кто мог подумать, что Аспирка будет чемпионом Украины. Кто мог предвидеть, что тоже районный центр Шепетовка будет обладателем Кубка Украины. Кто мог предвидеть, что команда ваших ребят будет представлять ваш небольшой город, но знаменитый город на таком высоком уровне. И может быть даже и на встрече год она будет представлять Кубка Куефа. Было, что вы поддерживали команду, ездили за ней и в дождь, и в пляж, и в это большая работа с тренерского состава, возглавляем Сергеевичем. Это, конечно, большая заслуга, будем говорить, говорить так, ее скорее капитана, э, капитана команды Джурбера Григорьевича. Я вам должен сказать, что именно на таких людях и держится наш футбол. Благодаря таким людям, которые оторваны от семьи, бросают свою работу и помогают нам в это трудное время поделиться той моей маленькой радостью, которая у нас осталась, это футбол. Вы знаете, что футбол не потрогал никакие политические сделки, когда было сильное движение за свободу Украины. Мы выполнили все свои обязательства перед Федерацией футбола СССР и с честью, и с честью и достоинством вступаем в организации серьезные это FIFA и UEFA. Да, нам пока отказывают. Да, надо время, надо что-то кому-то доказывать, что мы свободны, независимые 52 миллионов народ. Но я думаю, это доказательство скоро не потребуется никому, потому что все знают, есть великая футбольная держава Украины. Вы знаете, что именно выходцы вот снизу, с районных центров, и составляли Киевский, «Динамо» в основном, и составляли команду, значит, сборную команду СССР, все выходили, выходцы отсюда. И что мне хотелось бы сказать, да, сегодня эфирию, эфирию победы мы празднуем громко, долго, но хочу заметить, поговорить о грустном. Да, город прекрасный, но я думаю, что у вас появится рядом э, с паровозом надо ставить еще одну трубу и поставить на эту трубу автобус, на котором есть будет сложности, вот хотелось бы насторожить вас всех, отцов города, вас любители, уважаемые любители, что давайте объявим стройку, но раньше было принято модно комсомольские, партийные, каким-то съездом. Давайте просто все в свободное время, в круг, когда суббота, придем и сделаем ваш прекрасный стадион. Потому что стадион должен быть в марте месяце на 10 тысяч мест. Стадион должен иметь освещение. Команда должна иметь детскую спортивную школу. Команда имеет должна загородную базу. Команда имеет должна трасса. Команда, ну, у команды есть любители футбола, это чувствуется футбол в вашем городе. Поэтому давайте объединимся со всем городом, что будет зависеть с нашей стороны федерации футбола. Мы тоже пойдем на встречу и будем помогать. Но давайте, если вы этого не сделаете, это просто будет... Э, ребята свое дело выполнят. Теперь дело остается за вами. И давайте, а, объединимся. давайте объединимся, правильно? Мне очень обидно, почему-то в стороне стоят областные организации. Я не понимаю, неужели вот сейчас нельзя всем объединиться? Давайте все-таки повернемся к шапьетовке лицом. Лицом проведем к И сделаем действительно команду экстракласса. Мы знаем, что вот есть на Западе небольшие города, где жители живут по 7-10 тысяч, а стадионы стоят 50 тысяч. <свист> и они все, время заполнены, потому что едут в район. Давайте пригласите район. У нас люди легки на подъем, и они вам помогут. Честно, надо только постараться. И надо создать все условия Ребят, ребятам и футболистам, которые приедут в вам играть. Это будет и Киевский Динамо, это будет и Черноморец, это Донецк, это Днепропетровск, это Харьков, это Запорожье. Может и, знаете, Манчестер, и иначе, в тоже то так что, Я еще раз хочу сказать, словно встречи молодых женщин, молодых девчат. Они тоже участвовали в этом процессе, тоже сегодня их не сбрасывать, Они все рядом здесь с ними, и это тоже их победа. Это ваша победа, это всех победа. Так давайте долго праздновать. Не буду, не будем. Мне приятно вручить именно, вручить не команде какой-то, как всегда у нас раньше было. Все одни и те же лидеры, все одни и те же победители, а мне действительно приятно вручить этот приходящий приз, который дал право команде выступать в высшей лиге. И пожелать им просто успехов. Достичь победы, очень вот легко, но удержать ее почти невозможно. Если вы вместе будете держать эту команду и помогать ей, тогда нам держатся. Я прошу капитана команды и старшего тренера подняться на тревогу. И да, я выполнил приятную комиссию. Властей города, района и области. Слово предоставляется председателю Горисполкома Владимиру Григорьевичу Тагану. Шановні друзья, я, как и большинство из вас, родился в этом месте, вырос, и знаю, что наше место спокон віку веков было футбольным местом. Я пам'ятаю чемпіонат міста серед вуличних команд, я пам'ятаю команду Локомотив, ще деякі гравці і капітана бившого Косенка бачу. Помню команду Зірка, потім в До нас приїжджали сильні клуби, колись Київський, темп, Київський, Хмельницьке, «Динамо», намоговичають. І другі клуби, і Чепетівський футбол був на уровні. Я пам'ятаю, як ми дітьми не могли попасти на стадіон, а лізли через всі пригради, які нам там ставили Мазутою, ключовим дротом. Але останній час, в останні кілька років, ця активність спала і наш стадіон пустував. Пустував до тих пір, поки, ну, вже сказано, дякуючи кому, не з'явився Шепетівці футбольний клуб і команда «Т». Дякуючи цій команді, ми знову побачили футбол і спочатку не повірили в його бити, стабільність і високий результат. Тому ми затягнули на сьогодні до, до, до сьогоднішньої пори реконструкції стадіону, тому що не вірили. Ряд других причин, тому і на автобусі набраленькому не їздять. Але це все було нам якось не вірило, що Шепетівський темп може достигнути таких висот. Таких висот, яких він достиг сьогодні. Сьогодні Шепетівка буде представлятися, допустимо, в Одесі, там, в Києві, з командами Чорномори, Хата, Донець і далі. Ви уявляєте, який рівень нашого міста. Ну, для цього треба не тільки, як сказав Віктор Банікову, моральну підтримку, а треба, мабуть, і матеріальну. І я хочу вас завірити, що ці деякі там вигуки, що там місцеві власні що не робили і цього футбола, це не так. Більше всіх місцеві влади вже вклали в це діло. А сьогодні призом для футбольного клубу міський конкол виставляє долучення на 100 тисяч рублів. Ну, крім цього, що ми можемо зробити, ще крім цих е, тисяч, ми організуємо колективи підприємств. Вони своє слово ще І я вірю, що в наступному році команда буде їздити на вучому автобусі і буде мати матеріальну базу на, на рівні вершої лінії. Товариші. Ми для того, щоб це нам зображалося на все життя і ігракам, і учрителям клубу, і тренерам, 에, зробили такі скромні пам'ятні адреса. І мені хотілося б вручити їх для кожного футболіста, 에, зокрема. Стадіон у нас є. Ваня показав, що для цього треба, щоб він був. Робити треба всім, а не тільки нам. Наталі базар, це поздравлення команди, будьте членами. Шановні товариші, ми зробили такі пам'ятні адреса для всіх. Я зачитую її одне, зачитаю потім тільки фамілії. Чепетівська міська рада і міського вітають вас з, успі з успішим, успішним завершенням футбольного сезону 91-го року чемпіонату.